Я тоже писаю и какаю, и у меня очень плохой характер. Собака лает, а караван идет. Я вам так скажу, никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера. Верить никому нельзя, только мне можно. В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое себе может только придумать. Я сделаю так, как ты хочешь. Смешно! Не поняли, да?